Всех приветствую, дорогие друзья, случайные зрители, гости моего канала. С вами я, Оскар Инк, у нас по старой наработанной схеме. Давно всем зашедшая рубрика, ну, техника. Вот. У меня вот здесь сейчас Poco F3, вот он так выглядит коробка. Что здесь мы узнаем? Что с телефоном спустя опыт эксплуатации, спустя 3 месяца, 2 месяца, 3 месяца, ну где-то в этом периоде, где-то он у меня. Вот. Вчера снимал новое видео, вот, из-за того, что у меня отсутствовала петличка, поэтому у меня звук пропал вообще, и восстановить мне не получилось. Вот эта вот штучка у меня, короче, осталась, ну, со вчерашнего видео, которое первое снимал, вот, ну, сейчас так, перезапись, то есть, потому что там без звука было, петлички не было по техническим причинам. Ребят, что хочу сказать, телефон реально, вот, ну, просто пушка, реально. Просто, ну, сразу говорю, досмотрите до конца, в конце я вам, ну, скажу, как бы, ну, с нюансами, которыми я столкнулся при использовании этого телефона. Вот. Ну, какие есть плюсы, какие минусы, узнаете с этого видео. И узнаете, почему у меня 2 часов получается на руках. Фишки, заманухи. Вот, ребят, начнем по старой схеме, короче, вот отсюда. Что у нас ложит? Мне, ну, Poco, как всем известно, это производитель Xiaomi. Xiaomi у меня последние 4-5 телефонов, и только они. Очень нравятся ребята, как бы, как делают. Клиентский подход у них очень хороший. Вот. Коробка такая чисто черная. У Poco это вообще отличительная черта. У Poco X3, X3 Pro тоже такая же, ну, таким же M3, по-моему, Poco тоже. Ну, у них все черно-желтый цвет. Вот. Старые рубрики открывания вот этих вот коробочных движений. Вот. Ну, как обычно, здесь это скрепка, мануальчики, которые я сложил вчера после того, как я их дербанил. Вот. Ну, как обычно, что тут почитать, все, ништяк. Вот. Что нравится, что у каждой Xiaomi, вот он сам чехол оригинальный, он такого же, такого полужелтого цвета, такого, конечно. Ну, это, вообще эти чехлы, это чисто такие, короче, перебежчики. Когда ты покупаешь телефон, тебе нужно, чтобы он был в безопасности. Ты его сразу чарап надел с кайфом и таскаешь, пока тебе не придет вот такого черный матовый, короче, свалика, с Албериса, свалика Албериса. Вот, короче. И что хорошо очень, то что мне нравится, что Xiaomi молодцы, они сразу клеют пленку, ну, на этот телефон. У тебя, твою пленку, да, сняли? Вот. На этот телефон я, кстати, когда броню клеил, там снизу пленка еще осталась. Вот она как бы. Вот это очень мне нравится, что как бы, потому что, ну, почему? Потому что как бы если из коробки телефон в идеальном состоянии, сразу броню можете клеить без проблем. Я вот так последние 3-4 телефона я так делал, как бы. Ну, во-первых, как бы человек, который будет покупать, ему будет приятно. Вот, и тем, ну, как бы, и хуже от этого не будет, как бы, чем больше защиты, тем, чем больше слоев, как бы, это отлично. Мы тебе, кстати, пленку сняли, потому что у тебя она покоцалась, поэтому, там, когда броню бы наклеили бы, там, видно было бы, там, или пузырьки, или этот, поэтому тебя снимали. Вот, получается, ну, потому что тебе позже там броню клеили. Вот, и получается, что у нас, вот эта вот штучка перебежчика, так, это все это отдельно. Дальше. Это у меня будет такая традиция, короче, когда буду телефоны распаковывать, обзоры делать какие-то, короче, все вот эти вот логотипы буду на кепку бомбить, короче. Вот здесь, откуда это я все взял, вот эту штучку, короче, здесь я вчера нашел, вот, ну, когда распаковывал вот эти вот штучки, там, логотипы Poco, туда-сюда, там. Вот, этот билет, короче, в семью Family, welcome to the Poco Family, это счастливый билет, хорошую жизнь. Можно, короче, реально берешь и как бы, ну, это так и есть, как бы, если ты этот телефон покупаешь, как бы, ну, проблем вообще, в принципе, их нету. Вот. Дальше что у нас идет, короче, ну, подстилка какая-то мусорская. Короче. Вот этот мини-джек у меня, кстати. Ну, мне что понравилось, когда я петличку покупал, вот, я запарился, короче, у меня была проблема, потому что петличка на мини-джеке идет. Вот, и я парился, думаю, как так, как его законнектить сюда, потому что, ну, как бы, наушники, в принципе, я особо не слушаю, как бы, ну, нет необходимости. Вот, что хорошо, вот Xiaomi реально вот переживает за своих ребят, в отличие от Apple, Samsung, которые вообще охренели, и последние телефоны перестали ложить нам блочки зарядников. Вот, здесь выход Type-C. Очень удобная штука. Почему, сейчас скажу, потому что у меня лился лит, вот у меня тоже есть видео, ну, можете посмотреть.
Там все как бы все гаджеты на Type-C. У меня даже компьютер жесткий на Type-C подключается. Вот. Сюда идет переходничок небольшой, Type-C на мини-джек. Вот он в этой штучке лежит, он у меня отдельно как бы. Вот. Поэтому он есть сразу в комплекте, сразу же говорю. Дальше, что мы идем. Что очень прикольно, меня порадовало, что тут есть быстрая зарядка. 33 ватта, по-моему, или 67. Короче, ребят, ну посмотрите, короче, она реально быстрая, она реально работает. Здесь не написано, нет. Мануал не хочу читать. И получается, что телефон реально заряжается очень удобно. Ну, как такого проблема тут 4,5, по-моему, батарейка. Вообще проблема с батареей полностью снята вот из-за быстрой зарядки. Чарап, 20-30 минут, все, батарейка у тебя полная. Вот, и, кстати, ну, вот эта необходимость, чтобы разряжать телефон и полностью заряжать, сейчас отпала, как бы. Сейчас батарейки идут литиеполимерные, по-моему, да. Раньше были они просто полимерные или просто литиевые, короче, вот. Ну, фишка в том, что, короче, не суть важно. Важна суть в том, что, короче, главное, если у вас батарейка разряжается, там, 80%, не бойтесь, ставьте на зарядку. Для батарейки это хуже не будет, потому что, как бы, я очень много насчет этой темы смотрел. Вот, насчет зарядки. Не нужно высаживать в нулину батарейку. Чем больше вы его высаживаете в нулину, тем это хуже, как бы, и сказывается это на работоспособности, дальнейшей емкости. Вот. Ну и плюс, конечно же, на зарядке, как бы, ну, телефон, когда заряжается очень быстро, проблем никаких вообще нету. Поэтому положил там 15-20 минут, пока ты ходишь другими делами занимаешься, телефон у тебя уже полностью заряженный, как бы, вот это очень круто. Вот. Дальше что у нас? Так, это попадает сюда в кадр. Вот так поставим. Все. Так, что еще? Type-C также, зарядник, блочок, все это все в комплекте есть. Так, что само непосредственно аппарат? Вот, непосредственно тут на аппарате есть AMOLED дисплей. Сейчас мы посмотрим Antutu, сколько Antutu Poco F3. Я просто не хочу вот эти все Geekbench, вот тоже, ну, скорость вот этих, короче, телефонов. Сколько он выдает? В Antutu, короче, выдает 6128 у меня, кстати, 683 тысячи в Antutu, как бы. Ну, это я просто сейчас при вас загуглил. Вот. Ну, реально это так, потому что я смотрел, реально это так. Аппарат очень шустрый, тут Snapdragon 870. Это предпоследний перед 888 Snapdragon. За все время пользования, как бы, чтобы реально таких вот жестких лагов, как бы, там, реально, как бы, я не наблюдал, потому что, как бы, аппарат работает очень шустро, очень четко, как бы, 6 гигов оперативы с головой достаточно для того, чтобы выгружать все приложения, которые есть, допустим, там, WhatsApp, все мессенджеры, там, ютубчики, там, что-то где-то открыто. У меня такого ни разу не было, что я что-то там у меня в кэше висит, я раз открываю, он заново перезагружается. Такого в этом телефоне не было. Было пару раз, что именно я что-то таксу, что ли, вызывал этот, и он у меня просто повис, как бы, но 2 раза там за все время, как бы, что, ну, просто мне нужно было его перезагрузить через кнопку. Вот, так, ну, как бы, такого, как бы, что, ну, никакой суеты такой нету, ребят. Поэтому, как бы, кстати, кто-то мне говорит, что ты там мукаешь, там, ребят, никому не нравится, можно как бы не смотреть. Вот, я никого не заставляю, я делюсь просто своим личным опытом и хочу с вами, как бы, поделиться и, ну, и с вами, чтобы вы знали, были в курсе. Вот, поэтому как снимаю, я стараюсь максимально все делать, но извините, что-то как-то совсем уж, совсем уж, но извините, совсем уж извините, как-то так вот. Ну вот, я стараюсь, вот, я вот такой вот я человек, вот. Вот, и если у кого, кстати, Poco есть, тоже отпишите в комментариях, скажите, что там, как, ну вот, нравится, не нравится аппарат. Дальше что тут? AMOLED экран. По поводу AMOLEDов очень много людей переживают, что там пиксели выгорают. Я, ну, пару раз я сталкивался, ну, с тем, что я просто встречал такие телефоны, как Samsung я видел, что у них там, ну, это, извините, Samsung там S6, S7, ну, короче, какие-то Samsung, на которых есть AMOLED флагманы такие старые уже, которым года 4-5, и там у них начинает там выгорать пиксель. Ну, извините, ребят, ну, техника, она в принципе как бы должна обновляться, как бы, ну, вот у меня телефоны там 2-3 месяца, все, я там другой, как бы, там, ну, приобретаю, как бы, там, ну, я этих приобретаю за свои бабки, вот, у меня есть необходимость такая, перетурбация небольшая, поэтому, как бы, ну, сейчас на данный момент телефон продаю. Вот, и продаю его реально со скрипом в сердце. Телефон реально очень хороший, вот, прям вот такой, чтобы прям бомбило от него, прям, когда вот, ну, есть такие аппараты, какой-то был у меня,
Этот, у меня Realme был, Realme C3 у меня, кстати, есть обзорчик такой краткий на него, ну, он там совсем другой формат, я просто сидел рассказывал про него. Это просто жесть, конечно, вот. Может быть, мне просто такой попался. А так, в принципе, у меня сколько Xiaomi было, как бы, почему я вот Xiaomi люблю, у меня они, как бы, всегда вот радуют, там, как бы, я реально фанат Xiaomi, потому что все хорошо. И это при всем при том, что здесь 870 Snapdragon, загрузка, сейчас я скажу, 6128 комплектация на борту, как говорят, вот. Занято у меня 74 гига из 128. Вот, в принципе, памяти хватает, как бы там есть, можно чего много удалить, как бы у меня и видео записаны там. Вот, и при всем при этом, при этой всей нагрузке, ну сколько это получается от 128, ну процентов, наверное, 65, где-то 70 занято. 65, скорее, 60-65. Вот, и при всем при этом телефон вообще не лагает, не тупит. Мне что очень нравится, кстати, сенсор отпечатков пальцев вот здесь вот. Вот. Ну, кстати, по AMOLED, по экрану, сейчас я вам скажу, что как бы, ну, проблем вообще никаких нету, ни вот этих выгоревших, каких-то битых пикселей. Не знаю, у меня сколько было телефонов, были AMOLED, но не знаю, на таких сроках как бы нету. Даже телевизор, даже когда покупается на AMOLED, там тоже говорит, вот он там, все. Я там смотрел, хотел AMOLED взять, но там диагональ не подошла мне просто. Да нету там никаких битых пикселей, там выгорают, а просто еще как бы теоретически, да, это возможно. Но тем не менее, как бы, но эти техники как бы приходят когда-то всему свой конец. Да. Если, допустим, там AMOLED экран, ну, там где-то что-то он какой-то пиксель выгорел, да, ну извините, но время ты тоже как бы все равно техника, она имеет свойство устаревать, ее в любом случае нужно обновлять. Вот, как бы, ну, там 2-3 месяца и говорить там о каких-то выгораниях экрана, я не знаю, там, ну, что на нем можно делать такого, как бы, там, постоянно зависать, ну, я не знаю, ребят, как бы, ну, у меня реально вот насчет этого очень спорный вопрос. Поэтому как бы на новых телефонах, там, не знаю, там 2 года можно спокойно, смело просто гонять на телефоне и ничего с ним не будет. Ни с AMOLED, ничего, как бы там, не знаю. Конечно, там, когда мобиле там 4-5 лет, там будет, конечно, и биты, и выгорания, и роняли, когда телефон, а когда он в состоянии нового телефона, что с ним может быть. Поэтому, ну, реально, такие вопросы не актуальны. Очень понравилось, ну, датчика, ну, отпечатков пальцев. Значит, он реально очень чувствительный, вот заблокировал, получается. Вот, и он сразу же срабатывает моментально. Очень, очень резкий, короче. Вот, кстати, он срабатывает моментально. Даже с мокрой рукой, даже если, допустим, телефон, ну, влагозащиты здесь нету, ну, она и в принципе не нужна, но это чисто, ну, лишний, конечно, может быть, кто-то, конечно, на бассейне проводит там свою жизнь, может, ему нужно там, чтобы телефон можно было с воды фоткать. У меня такой необходимости нету, вот, но если рука все равно как бы в быту там где-то что-то влажно, мокрое, где-то руки помыл, допустим, четко сразу, кстати, распознает, проблем нету. Какой-то до этого у меня был телефон, была проблема, какой-то из Redmi 9, по-моему. Там я его, кстати, сейчас возьму на время, потому что будем, кстати, обзорчик делать, анбоксинг, анпакинг, разорвал, как давно не рвавший. Вот. Там у них, кстати, ну, немного с сенсором вопросы. У Poco здесь все хорошо. Вот. Даже с учетом того, что я вот здесь вот кожу бывает, ну, там, срываю, как бы, ну, такого вот, у меня особенно с нервов, нервы, все дела, как бы, вот. Все равно палец, короче, он распознает четко все этот, считывает без вопросов. По поводу звука, сейчас звук поднакатим, навалим, музыка без авторских прав. Музыка без авторских прав. Музыка здесь стереодинамики. Вот вчера. Вот этот динамик работает. И этот. За счет этого стерео идет. Дальше. Ну, он так вот работает. Ой, ой, как страшно было. Думал, что может с авторским правом. Вот, ну, ребят, по поводу звука вообще вопросов нет. Он громче, чем Redmi Note 10. Это я сравнивал, как бы динамики реально, как бы ночью реально громко очень. Вот, в принципе, как бы, ну, не было такого, что я когда-то там звонок прослушал, там не услышал.
Вот. Кстати, записывают видео по поводу камеры, сейчас перейдем. Стереозвук, да, вот здесь с этого динамика и с этого динамика идет. Вот. По поводу камеры. Камера пишет все мои мувики, которые, ну, кроме, допустим, вот этого обзора. Сейчас я записываю на Redmi Note 10 камеру. Я все мувики записываю на вот этот телефон. Здесь вот очень хорошая камера, модуль камеры. Вот. Записываю я 1080-60 FPS. Почему? Потому что как бы, ну, 60 FPS все равно есть 60 FPS, нежели чем он записывает. Может записывать в 4К также видео, но 30 FPS. Ну, как бы, в принципе, этого достаточно записывать такие вот ролики для обзоров. Ну, я не вижу в этом проблемы. Почему? Потому что как бы, ну, в любом случае в 4К ролик он занимает больше места. Вот, и рендерится как бы, ну обрабатывается видео, мувик можно в 4К делать. Все это спокойно, проблем никаких нету. Так, сейчас мы, кстати, посмотрим, что у него. Телефон у меня вот сразу же, как я его взял, он у меня был сразу же в чехле. Вот, ну, в каком состоянии чехол, как бы, ну он в идеальном просто, как бы, вот он идеально, как бы, все пленочки. По старонаработанной схеме портрем. Вот. Выглядит реально круто, как бы, ну, я его просто без чехла не гонял, ну, потому что мне жалко, все эти вот царапины, коцки будут, как бы, вот. Вот он сам вот так вот выглядит, очень круто, стильно, вот. Зеркалит, прям, кстати, реально зеркало. Можно прям в нем всю свою жизнь разглядеть. Свою душу вот через левый глаз вот, или через правый какой-то глаз. Вот, реально. Реально круто очень смотрится, вот так вот, алло, салам, закидываешь, короче, когда идешь по улице, такой раз. Вот, ну, у меня будет, конечно, у меня есть такая мечта, чтобы ходить в телефонах, короче, с телефонами без чехла, но на данный момент я не могу себе позволить, мне их жалко разбивать. Вот, я не могу себе позволить разбивать там или коцать телефон. Телефон реально вот просто, ну, в состоянии нового. Как будто только что его привез. Кстати, сразу же броня вот здесь вот есть, без сколов, без всяких вот они. Ну, у меня просто очень аккуратно я с телефонами обращаюсь. Он у меня всегда в кармане, либо на столе. Все, других мест у меня не бывает. В кармане без ключей обязательно, запомните. Это главная фишка. Все, кто любит телефоны, носите телефоны в кармане без ключей. И тогда будет вам счастье. Вот, смотрите дальше. Что еще могу сказать? По поводу, хотел замечание такое внести, как бы, ну, это больше такой недочет, нежели чем это такой конкретный косяк. Вот, есть, ну, кстати, много кто смотрел про Poco, по-любому, кто смотрит это видео, по-любому, ну, смотрели других много обзоров. Все, может быть, видели, слышали по поводу датчика приближения. Вот он здесь вот встроен, как бы, вот, это на WhatsApp, в основном, как бы, я сталкиваюсь это с WhatsApp. Это если сильно ты шифруешься от кого-то там, часто ты вот так сразу Инстаграм и все вот так же, допустим, WhatsApp вот так сразу, чтобы он моментально перекидывал сюда, допустим, распознавал ухо. Вот, есть такой косяк в Poco, это общий косяк, это не конкретно в моем случае, но это фиксится. Ну, у меня тут конечно, два варианта. Почему? Потому что у меня, во-первых, здесь вот броня с черненькой каемкой. Я, возможно, думаю, что он где-то этот датчик перекрывает, поэтому из-за этого тоже может быть. Но я встречал, почему, ну, как бы я столкнулся с этим, я начал ютубы смотреть. Что, как там, зачем там, почему такая фигня, как бы, ну, WhatsApp берешь, нажимаешь там, допустим, там, послушать, вот так вот делаешь, он там, там начинает, ну, как бы, он не сразу там, он бывает, просто он не распознает, что ты, короче, либо, он распознает сразу, когда ты закрываешь, потом ты назад делаешь, он также тихо там начинает дальше говорить. Вот, это фиксится, это через там какие-то программы дополнительные, либо MIUI это дополнительно допилят. Вот, как бы есть такой вот момент, как бы с датчиком приближения, вот это у всех Poco F3, как бы, если вы хотите Poco F3, вы должны быть к этому готовы. В принципе, если ты не шифруешься так, как я действую, я не шифруюсь, как бы, мне он, в принципе, особо, как бы, ну, такой вот, есть момент такой вот. Вот, в принципе, он, ну, жить не мешает, работоспособности абсолютно никак не мешает, это нормально. Но я считаю, на данный момент, на сегодняшний день, начинка вот этого телефона, то есть камера, стереодинамика, AMOLED, 6128, как бы, и за такие бабки, как бы, относительно, это реально вот топ из топов просто, потому что, ну, другие телефоны ты можешь, как бы, взять, но там либо AMOLED не будет, либо там стерео не будет. Вот, Poco реально молодцы, мне нравится, как они двигаются, интересно следующее, что там будет после F3, F3 Pro, наверное, скорее всего, если судя, потому что если был X3, стал X3 Pro. Вот, кстати, камера, ну,
она лучше, чем на X3. Очень много кто знает, у Poco X3 очень мощная камера. У меня тоже, кстати, был, я ролик жалею, что не записал. Вот, камера тоже бодрая очень. X3 там, ну, тоже телефон нормальный, но он прям очень большой. Прям, ну, он реально больше, чем вот этот. Вот, ну, ладно, мы не об этом сегодня. Вот, и так, в принципе, как бы, вот, телефон это пушка самолетная, как бы, NFC, кстати, есть тоже для любителей, там, чпенг, джибамбас, вот, короче, вот так вот, джип-гейнг делать. Вот, ну, как-то вот так вот, ребят. Селфи, ну, камера, все как бы, все ништяк, нормально, проблем никаких нету, как бы все последние фотки, там все на селфи идет, там, допустим, там снимаю на эту камеру, там на мини-джейке, там все четко, все это, все нормально, там, зарядки, морядки. Ну прикольная штучка тут, ну это MIUI больше, короче, типа вот эти обои всякие, они там меняются, тут еще почитать можно ужин в духовке, рецепты, сезонные рецепты хороши тем, что открывая холодильник, вы понимаете, есть, ну, такая фишка, короче, вот нажимаешь обзор, и он тебе дает почитать, ну прикольно, как бы, мне нравится. Вот. Почему ношу часы, ребят? Потому что, ну, просто так круто. Поэтому я их так вот ношу на двух руках. Поэтому, как бы, ну, это больше для обзора, для хайпа, чтобы все спросили, зачем этот дебил носит 2 часов, как бы, там. Хотя это, короче, эти, у меня тоже на них есть обзоры, короче, это, ну, китайские реплики Apple Watch, короче, так. Поэтому, чисто по приколу, прикольно же смотрится, что нет, все черно, на черном, газуем. Поэтому, ребят, всем хорошего настроения, ставьте лайки, подписывайтесь. С вами был я, Оскар Инк. Поэтому до новых встреч. Пока.